самых жутких столкновений с животными, заснятых на камеру. В природе существуют невероятные могучие звери, но подходить к одному из них слишком близко очень страшно. Никогда не знаешь, когда животное решит, что ты ему надоел, и набросится на тебя. Великая природа таит в себе множество опасностей, включая страусов, которые захотят погнаться за тобой, номер 10, или бегемотов, которые могут быть в настроении полакомиться тобой, номер 12. И даже если ты находишься вдали от места обитания этих животных, еще не значит, что ты в безопасности. Они могут заглянуть к тебе в бассейн, утолить жажду. Так что будь осторожен, номер 9. Вот 12 пугающих встреч с животными, которые были засняты на камеру. Велосипедисты, преследуемые страусом. Если вам сейчас довольно смешно смотреть на это записанное на видео испытание, то, наверное, не так смешно тем, кто пытается спастись на велосипеде, когда на хвосте у них сидит разъяренный страус. Хотя это не гигантское животное, оно большое и обладает достаточной силой, чтобы заставить вас опасаться за свою безопасность, что, несомненно, и произошло с этими велосипедистами. Все произошло в Южной Африке, куда эти ребята приехали в рамках велотура Cape Argus, который, вероятно, является самым большим велотуром в мире. В прекрасную пятницу на дороге у океана появился этот белый страус и решил принять участие в туре, разогнавшись до 50 км в час. И велосипедистам пришлось развить скорость до 70 км в час, чтобы оторваться от страуса. Единственным человеком, для которого вся эта ситуация могла бы быть забавной, был оператор, который, должно быть, смеялся, наблюдая и записывая все это со спины. А если бы страус решил повернуть назад, это была бы совсем другая история. Слон приходит к бассейну. Не каждая встреча с животными происходит в их собственной среде обитания. Иногда животные заходят и в наши дома, как это произошло в данном случае. Эти люди наслаждались отдыхом в бассейне, когда вдруг появился слон. К счастью, животное было спокойным и просто подошло к бассейну, окунув хобот в воду. Возможно, он просто хотел пить и не искал никаких проблем, а через некоторое время решил развернуться и пойти своей дорогой. Возможно, для слона встреча прошла без происшествий, но люди в бассейне, должно быть, испытали настоящий шок, оказавшись рядом с таким массивным зверем. Близкое столкновение со слоном. Пусть вас не обманывает видимое спокойствие этой встречи, потому что под этим тонким слоем спокойствия скрывалась волна ужаса от происходящего в такой близости к огромному угрожающему дикому зверю. К лежащим на земле мужчинам приближается поистине гигантский дикий слон. Они делают то, что является их единственным выходом. Поскольку убежать от этого животного невозможно, они просто ложатся и притворяются спокойными, а один мужчина даже протягивает слону руку. Слон таким образом, кажется, не чувствует угрозы, сам скептически и осторожно реагирует на жест человека, приближая свой хобот к его руке, и затем несколько раз отдергивает его. В конце концов, слон решает пойти своей дорогой, оставив этих людей в покое. И мы видим, как они вздохнули с таким облегчением, какого никогда не испытывали за всю свою жизнь. Большой лось начинает вести себя агрессивно. Находясь поблизости от любого животного, обладающего потенциально враждебным инстинктом, рекомендуется не выставлять себя на показ. Однако эти люди, похоже, не знали об этой мудрости, так как решили выйти из машины, чтобы заснять большого лося с его величественными, но в то же время смертоносными рогами и впечатляющим размером и силой, чтобы быть по-настоящему опасными. Мы видим, как большой лось выходит из зеленой травы на шоссе в этом живописном месте с высокими заснеженными горами на заднем плане. Лось подходит все ближе и ближе, и мужчины понимают, насколько они не защищены. Но, к счастью, рядом находится машина. Они открывают двери и забираются внутрь в безопасное место. Но только в этот момент лось набрасывается на одного из мужчин. К счастью, обошлось без жертв, и инцидент закончился лишь потрясающими кадрами этого величественного животного с его волшебным звуком, запечатленным на записи. Прикосновение дикой горной гориллы. Что может быть хуже встречи со страшной гориллой? Оказаться в окружении целой семьи горилл. Именно это мы наблюдаем на этих кадрах, когда два оператора, один из которых снимает все это, а другой является объектом. Мы видим, как большая взрослая горилла и ее дети осматривают оператора. Они кажутся очень любопытными. Проводят рукой по его голове, рассматривают его волосы, нюхают его, а один даже подходит близко и быстро лижет его, чтобы узнать его вкус. К счастью, в конце концов они уходят от этих людей, и группа горилл оставляет этих двух напуганных мужчин в покое. Должно быть, это было очень волнительно и страшно. Ух ты! Леопард посещает жилой квартал.
Обычно вы не ожидаете появления опасных диких животных в жилых районах, но в данном случае все вышло совсем наоборот. В районе возникла полная паника, когда там появился леопард. Это произошло в Гуджарате, в Индии, в жилом доме. И на кадрах мы видим, как жители пытаются поймать дикого зверя, который с невероятной ловкостью ускользает от них. Он попадает в сетку, подвешенную жильцами, чтобы поймать его, но быстро выскакивает из нее обратно в дом на лестничную площадку. Позже его поймали сотрудники лесного хозяйства, и в конце видео мы видим его со связанными ногами. Он сбежал из соседнего леса. Этот инцидент наверняка оставил след в памяти жителей того района. Встреча с гориллой в густом лесу. Эта группа людей оказалась в гуще леса прямо перед лицом большой белой гориллы. Они притворились спокойными, снимая все происходящее на камеру, стараясь не делать слишком много движений. И таким образом ситуация постепенно становилась менее напряженной. И наконец горилла решила оставить их. Но их сердцебиение, должно быть, долго не могло успокоиться после такой неожиданной и страшной встречи. Жуткое было свидание. Дикая свинья разгуливает на свободе. Не все страшные встречи с животными происходят в дикой природе или даже рядом с ней. Иногда они происходят прямо в густонаселенных городах. Именно это и произошло на видео, снятом камерой видеонаблюдения. Дикая свинья пробралась на заправочную станцию и набросилась на беззащитных людей. В результате этого инцидента пострадал один сотрудник и один клиент. После своей дикой выходки здесь она убежала в другую часть города. Надеемся, что ее удалось поймать до того, как было совершено очередное нападение. Леопард посещает школу. Леопард – это хищник, который опасен не только своей силой, но и невероятной скоростью и ловкостью. Это и есть причина катастрофы, произошедшей в школе, как показано в этом видео. Хищник терроризировал школу и без труда передвигался по узким помещениям, из-за чего его было сложно поймать. В итоге пострадали 4 человека, включая сотрудников лесного хозяйства и полицейских, пытавшихся его схватить. Однако после долгих усилий его удалось успокоить и увезти в безопасное место как для него самого, так и для остальных людей. Но как же это было страшно! Итак, комментируй ниже, какая из этих встреч с животными потрясла тебя больше всего. Не забудь поставить лайк, подписаться на Facts Junkie и увидимся в следующем видео.